после как куривается дымком, как в прериях. Знает, что от инсектов, от насекомых это помогает. Представляете, какой вот он умный, мудрый осел. Лошадь пришла. Как раз сейчас закончилась трансляция и пришла Лада. Вот. Явились они здесь, сидят кошки. В общем, все животные пришли в гости на веранду к будне отшельника. Стасик, вот так меня сегодня назвали, замечательно. Благодарю за эту жизнь.